Сегодня 19 марта. И вон у нас какой крупный снежок идет. Конечно, хоть он уже и надоел, но красиво. Машинку завалило. Вот мое кресло. Не так давно я обнаружил, что оно скрипит. И вот решил разобрать его, показать, где что скрипит. Все ходуном ходит. Но они, в принципе, выдерживают. Новое кресло покупаешь, через полгода все это начинает скрипеть и хрустеть. Поэтому разберем. Наши подлокотники у меня стоят здесь от более дорогого кресла. Вот отлично видно. Такая П-образная трещина. Она и издает вот эти все скрипы. Значит, ее просто надо заварить. То есть любой скрип любого кресла — это лопнувший металл. Значит, кресло мое уже довольно серьезно обварено. Значит, прежде чем варить, конечно, опору надо сбить, чтобы газ-патрон не взорвался. Здесь конус. И втулка конусная. Вот пришел черед вытащить сварку. Все очень хорошо включаем. И вот масса.
здесь стрещала довольно основательно. И еще и со сдвигом. Вот здесь идет трещина. Вот она трещина. Это уже изнутри. А вот вторая трещина. Это с противоположной стороны, снаружи уже. Вот она дальше пошла. В общем, все это надо обваривать. Старые болтики, уже разношенные, заменим на новые. Как-то так.
Ну, очередная безделушка закончена. Безделушка, а делать это было необходимо. Все прекрасненько. Ну все, подлокотники поставил. Это все недолго. Все, кресло в принципе, так скажем, отремонтировано. Сейчас точно всем пока.